Я тебе открою секрет. По моим наблюдениям, замечательный певец Валерий Леонтьев решил провести инвентаризацию всех женских имен нашей планеты. Да, каким образом, интересно? А вот я тут пролистал его репертуар. Ты посмотри, какой завидный перечень. Маргарита, Мадлен, Мона Лиза, Охотница Диана, Коко Шанель, Красотка Лолита, Мишель, Мерилин и так далее. А сегодня новое имя в списке названий песен. Какой? Гюльчатай. То есть, ты понимаешь, следует в ближайшее время ожидать песен Зарина, Джамиля, Гюзель, Саида, Хафиза, Зухра, Лейла, Зульфия. А пока что послушаем Гюльчатай. На сцене Валерий Леонтьев. Долго я бродил по белу свету, я искал везде и всюду лишь тебя одну. Много раз зимой мне снилось лето, много раз была похожа осень на весну. Взгляда твоего. Ты судьба моя, я точно знаю. Больше мне не надо в этой жизни ничего. Я оставил все печали во вчерашнем дне. Ты сегодня не случайно улыбнулась мне. И дня.